Ага. Домой сарай круче горел. Да. Да пиздец, коробка прогорит, пиздец. Посмотрим. Да что она не въебывает? Там один баллон пустой, другой полный нахуй. Один-то должен ёбнуть какой-нибудь. Да какой-то из них, сука, холостой оказался. Блядь. Знаешь, что въебет, тут такой хлопок будет, блядь, вот так ёбнет, блядь. Еще кто-нибудь прибежать может. Ты хоть куда направил-то, блядь? Да я просто кинул, вон, я вижу его. Он не на нас направлен, нахуй? Да хуй знает, как повезет. Как повезет, блядь. Руки все в пене, блядь, ёбаные, блядь. Да такая же Да хуйня. вот сейчас чисто отойдем и въебет, может въебет. Может он уже прогорел, снег упал, нахуй. Пена куплена, блядь, минут 30 назад, нахуй. М. На. Я думал, еще как ёбнет. Я вообще тоже так думал, блядь. Ебать, ты сейчас снимаешь видос, покажешь ему даун. Да ну, может, пимпочка сгорела просто уже. О, ебать, вот это круто, нахуй. Да. Только хотел сказать, что пимпочка. А второй-то, что со вторым, нахуй? Это первый уебал, слышишь, блядь? Это, походу, который полный был. Не, ну второй не до конца пустой был, он еще такой навес Ну, был. ты заснял это блядство, да? Я хуй знает, попало там в кадр, я сразу съебнул. Ждем, пока второй догорит. Не, я туда сейчас нихуя не пойду смотреть, блядь.